Механизм возникновения нарушения. Кашель при аллергии – не самостоятельная патология. Его появление связано с проникновением раздражающего агента в дыхательные пути, в результате чего появляется воспаление слизистой оболочки носоглотки. На фоне данного состояния развиваются патологии системы дыхания, вследствие отечности и спазма гортани нарушается дыхание, развивается гипервентиляция легких, что, в свою очередь, может спровоцировать приступ удушья, что способствует появлению кашля. Причины возникновения кашля при аллергии аналогичны причинам появления других аллергических проявлений. Спровоцировать такое неприятное явление могут медикаменты, пыльца растений, пыль, шерсть. Аллергия и кашель способны появиться у абсолютно здорового человека, который ранее никогда не сталкивался с подобными реакциями организма. Однако чаще подобное нарушение развивается у людей с предрасположенностью к аллергии. В группу риска входят дети с нарушениями функции иммунной системы или применяющие гормональные препараты, а также те, которые страдали от диатеза в младенческом возрасте. У взрослых такой признак аллергии, как кашель, появляется значительно реже. Чаще подобный симптом возникает у людей, страдающих определенными аллергическими нарушениями, крапивницей, атопическим дерматитом и другими, а также у лиц, вынужденных по роду деятельности контактировать с химическими веществами. Проявление патологии. Какой кашель при аллергии? Аллергический кашель очень сложно отличить от признака простуды, особенно на ранней стадии патологии. Однако некоторые отличия все же имеются. Симптомы кашля при аллергии. При аллергии кашель сухой, изнуряющий, человеку сложно откашляться. Аллергический агент раздражающе воздействует на слизистую бронхов, вследствие отечности нарушается дыхание. В данной ситуации мокрота во время кашля не отделяется. Как правило, при аллергическом нарушении не возникают такие характерные для простуды симптомы, как головная боль, повышенная температура тела, озноб. Приступообразный кашель вызывает у человека ощущение недостатка воздуха, в результате чего у больного может возникнуть состояние паники. В комплексе с кашлем могут появляться и другие симптомы: ринит, слезоточение, кожные высыпания. Возникновение или усиление кашля обусловлено определенными обстоятельствами: употребление аллергенных продуктов, применение духов, взаимодействие с животным. Сильный кашель при аллергии развивается в определенный сезон года, например, весной или летом. Обычные медикаментозные препараты не устраняют кашель. Однако применение антигистаминных средств позволяет купировать проявление заболевания. Возникновение нарушения в детском возрасте. Кашель часто выступает проявлением аллергической реакции у детей. Появляется данное нарушение внезапно, при этом признаки интоксикации отсутствуют, а температурные показатели остаются в норме. Помимо сухого кашля, возможно появление других симптомов аллергии: ринита, слезоточение, зуда в полости носа. Кашель аллергического происхождения, возникающий у детей, может спровоцировать тяжелые осложнения. Например, за короткое время у ребенка возникает обструктивный бронхит, способный через 2-3 года перерасти в бронхиальную астму. В результате легочной гипервентиляции увеличиваются объемы грудной клетки. Легкие оказывают давление на внутренние органы, вследствие расширения ребер грудная клетка может приобрести бочкообразную форму. Поэтому крайне важно своевременно определить причину патологии и провести соответствующую терапию. Лечебные мероприятия лечения кашля при аллергии проводить следует комплексно. Терапия заболевания включает ограничение взаимодействия с раздражающим веществом, применение антигистаминных средств, укрепление защитных сил организма, профилактические мероприятия, направленные на предупреждение возникновения аллергических реакций. Определение аллергена – достаточно трудная задача. Кроме того, причиной возникновения такой реакции могут быть сразу несколько раздражителей. После определения аллергического элемента необходимо свести к минимуму контакт с данным веществом, освободить дом от комнатных растений, исключить употребление продуктов аллергенов, решить вопрос с домашними животными. Быстро купировать приступы изнуряющего кашля или удушья помогут антигистаминные средства. Поэтому, если имеется риск возникновения аллергической реакции, подобные медикаменты всегда должны находиться в доступном месте. Сегодня фармацевтические компании предлагают широкий ассортимент данных препаратов, наиболее популярными и эффективными из них являются кларитин, супрастин, диазолин, тавегел.
Подобрать наиболее оптимальное лекарственное средство и определить необходимую дозу поможет квалифицированный специалист. Активизировать функцию иммунной системы можно с помощью витаминных комплексов. Однако на данные препараты также может возникнуть аллергическая реакция, поэтому назначать такие средства должен только врач с учетом потребностей и индивидуальных особенностей организма пациента. Для укрепления иммунитета полезны закаливающие процедуры, ежедневные прогулки на свежем воздухе, сбалансированное питание. Также важно отказаться от пагубных привычек и избегать по возможности стрессовых ситуаций. Лечение сухого кашля при аллергии, который сопровождается приступами удушья, не купируется привычными лечебными способами, может осуществляться с помощью гормональных средств. Однако, несмотря на высокую эффективность данной терапии, применять подобные медикаменты рекомендуется исключительно в крайних случаях, так как гормональные препараты имеют серьезные побочные эффекты. Если возникает необходимость в использовании таких лекарственных средств, следует остановить свой выбор на кортикостероидах в форме ингаляций, они оказывают минимальное системное воздействие. Профилактические меры для профилактики возникновения аллергических реакций, помимо ограничения взаимодействия с раздражающим веществом и укрепления иммунитета. Рекомендуется придерживаться следующих рекомендаций по возвращению домой: орошать полость носоглотки изотоническим раствором или хотя бы промывать обычной теплой водой. Такая процедура может устранить частички пыли и другие вредные вещества. Отказаться от применения косметической продукции и средств бытовой химии, в составе которых присутствуют ароматизаторы и другие аллергенные элементы. Свести к минимуму употребление продуктов питания, содержащих искусственные красители и консерванты, регулярно выполнять влажную уборку, убрать из жилища мягкие игрушки и ненужные предметы интерьера, в которых может накапливаться пыль, хранить книги, вещи в закрытых стеллажах и шкафах, проводить регулярные проветривания помещения, во время цветения потенциально опасных растений делать это лучше рано утром или вечером, использовать специальные увлажнители воздуха. При своевременном выявлении аллергического кашля и проведении необходимых лечебных мероприятий можно избежать серьезных осложнений. Читайте далее. Может ли повышаться температура при аллергии? Причина возникновения зуда и способы его устранения. О том, почему при аллергии тяжело дышать и что при этом делать. Обновить